Если обратить внимание, что два судьи из трех, которые были сегодня в судебном заседании, это были те судьи, которые приняли решение о том, что Юрий Витальевич правильно взяли под в прошлом судебном заседании. В прошлом судебном заседании суда. То есть фактически их точка зрения уже была высказана, поскольку сейчас в решении Печерского суда было написано, что ничего не изменилось по сравнению с теми обстоятельствами, которые оценивались Печерским судом при взятии Действительно ничего не изменилось. Как не было основания его содержать по страже, так и сейчас нет основания его содержать по страже. Но эти судьи уже изложили свою точку зрения, то есть не были обречены на неправосудающие. Если а, считают, что... Можно сказать, ну, вы знаете, что можно предположить что угодно. Но тем и отличается правосудие, что она не может строиться на предположении Правосудие должно строиться на доказательствах. Было ли представлено хоть одно какое-либо минимальное доказательство о том, что Луценко опытался повлечь хоть на одного свидетеля? Нет. Было ли представлено хоть какое-то минимальное ну, минимально допустимое доказательство о том, что он будет уклоняться от проведения следственных действий. Нет. То есть мы понимаем, что все это надуманные обстоятельства. И мы понимаем, что эти решения, к сожалению, были предопределены. Судебное следствие будет, Судебное следствие, это тогда, когда уже мы придем суд, проведет предварительное судебное заседание. И только после этого будет проводиться судебное следствие. То есть это та процедура, которая предварительное следствие, которое сейчас оценивается, там, содержание там, не имеет никакого отношения. Формально суд обязан будет юридически проверить все те доказательства в суде, которые сейчас, на которые сейчас ссылаются в Вот это называется судебный суд. Так Судя, на какое следствие может оказать давление Это не на какое, я вам это ясно объясняю. Нельзя оказывать на то, чего нет нельзя оказывать давление на следствие, которое не проводится. Сейчас мы изучаем те материалы, которые подшиты, пронумерованы и не могут никаким образом дополняться, если не будет наших стандартов. Если не будет назовлено лучше века. То есть последствия наследственного наказать сейчас на судебное следствие наказать не Нет. может давление. И на следствие вообще невозможно оказать давление, потому что можно пытаться оказать давление на свидетелей это не вещи, которые мы можем говорить Они говорят, что он может в дальнейшем оказывать влияние на свидетелей, он может оказывать, совершать многое преступление. Он может еще, наверное, что-то делать, но это же не юриспруденция. А это...